Всем привет! Вы находитесь на канале Fishing Video Ukraine. И сейчас вас ждет очень полезное видео, которое колоссально сможет помочь абсолютно любому рыбаку. Как показала практика, один из самых хрупких элементов любого удилища – это керамическая вставка в пропускных кольцах. Потому как при падении удилища на какую-нибудь твердую поверхность, например, на камень или на бетон, то первое, что повреждается, это та самая керамика, которая находится в середине всех пропускных колец. И шансы такого повреждения действительно очень велики. Потому что, во-первых, на удилище находится большое количество пропускных колец, и во-вторых, любая керамика боится всевозможных ударов. И если у нас хотя бы на одном кольце будет повреждена вот эта керамическая вставка, то у нас будут постоянные повреждения шнура или лески. И поэтому таким удилищем ловить просто не получится. И, наверное, не было бы этого видео, если бы я сам не попал в такую неприятность. Однажды мы рыбачили на бетонной набережной. У меня на треноге стояло 2 фидерных удилища. В тот день погода была просто отличная и даже довольно неплохо клевала рыба. Но, как назло, стоило мне на секунду отойти в сторону, в этот же момент произошел мощный порыв ветра, и тренога перевернулась, ну и, соответственно, оба удилища грохнулись на бетон. Бланки удилищ абсолютно не пострадали, но на 2 кольцах скололись керамические вставки, причем по одной на каждом фидере. Единственный, конечно, был плюс, что это произошло как раз под конец рыбалки, но все равно проблему нужно было как-то решать. Сразу же первая мысль, которая меня посетила, это сдать удилище в ремонт, чтобы там перемотали новые кольца. Но при этом мне очень сильно не хотелось, чтобы снимали заводскую обмотку, потому что уже был бы испорчен внешний вид удилища, и также неизвестно, насколько качественно мне бы примотали это новое кольцо. Тем более уже был опыт с криворукими мастерами. Ну а также любой ремонт требует немалых денег и требует какого-то времени. А как раз тогда времени у меня не было, потому что через пару дней мы опять договорились ехать на рыбалку. В итоге я пошел в магазин, купил точно такие же кольца и решил попробовать заменить только керамическую вставку, не снимая самого кольца с бланка удилища. К большому счастью, у меня все отлично получилось, и сейчас я покажу вам, как это сделать. Хочу порекомендовать напиток, который набрал большую популярность среди рыбаков и охотников. Это травяной бальзам Herbal Park. В его состав входят более 17 компонентов, в числе которых 13 видов трав, натуральные соки и мед. Herbal Park имеет приятный травяной вкус и обладает невероятным согревающим эффектом. Мы довольно часто берем его с собой на рыбалку, особенно если планируем ловить ночью или когда прогнозируют сырую холодную погоду. Бальзам Herbal Park можно пить как в чистом виде, так и добавлять в горячий чай для более быстрого согрева. Вообще, когда я начинал готовиться к этому видео, я изначально планировал специально повредить кольцо на своем удилище и на его примере показать, как заменить керамическую вставку. Но потом подумал, что перед камерой и так все делать неудобно. А если здесь еще будет длинное колено удилища, то это будет вообще нереально. Поэтому я отдельно купил вот такие вот кольца и на их примере покажу, как это все делается. Ну а на удилище все делается точно так же, то есть разницы никакой нет. Итак, представим, что справа у нас кольцо, которое находится на удилище. Представим, что здесь у нас повреждена керамическая вставка, и нам нужно ее заменить. А слева это точно такое же кольцо, которое мы отдельно купили специально для того, чтобы с него забрать целую керамическую вставку. То есть это кольцо выступает в роли так называемого донора. Если у нас кольцо, которое на удилище, скололось не полностью, то есть, допустим, просто появилась какая-то небольшая трещинка или какой-то небольшой скол, а сама вставка у нас все равно находится в кольце, то нам нужно эту вставку отсюда освободить, чтобы у нас осталась просто металлическая оправка. Это делается очень просто. Нам нужна будет какая-то плоская металлическая поверхность и молоток. В качестве металлической поверхности я возьму плоскогубцы. Вот так вот их положу. Получается такой
как бы металлический столик. Теперь обязательно одеваем очки, потому что если керамика попадет в глаз, то это будет полный, ну, в общем, это будет не очень хорошо. Теперь берем кольцо, кладем его на металлическую поверхность, берем молоток и аккуратно бьем по керамической вставке. При этом смотрим, чтобы не повредить само вот это металлическое колечко, то есть оправку. Вот у нас керамика начала сыпаться. Вот и все. Керамику вытащили, у нас осталась металлическая оправка. Теперь вот это все надо поубирать, потому что керамика острая, чтобы не порезаться. Так, когда мы получили металлическую оправку без керамики, теперь необходимо взять какой-нибудь острый ножик там или скальпелек и вот здесь вот по краю очень хорошо пройтись, чтобы убрать клей, который там изначально был. То есть, когда на заводе делают вот эти кольца, туда впрессовывают керамическую вставку и плюс еще добавляют какой-то клей, чтобы она там фиксировалась. Здесь очень хорошо вычищаем, потому что в дальнейшем нам это может сильно помешать, если там что-то останется. Так, ну вроде бы здесь все. Теперь возьмем спирт, ну или какой-нибудь одеколон, вмакнем ватку и еще пройдемся здесь ваткой. Так, это у нас готово. Ну, понятно, еще раз повторю, это у нас все находится на бланке удилища. Теперь берем нашего донора, и нам необходимо с этого кольца достать керамическую вставку, и не просто достать, а чтобы она еще осталась целая. Тоже делается очень просто. Берем надфилек. Надфилек желательно брать такой, чтобы у него вот эти вот торцы по бокам были остренькие. То есть это может быть такой плоский, вот как у меня, или, например, треугольный. И начинаем вот так вот в одном месте просто пропиливать металл. Пропиливаем металл до тех пор, пока не достанем до керамики. Только керамику пилить не надо. Конечно, если немного зацепим, то ничего страшного не будет. Но все равно будьте внимательны. Потому что любая какая-то лишняя даже царапина может потом негативно сказаться на работе данного кольца. Так, вот у нас полностью пропилилось это колечко. Вот видите. Вот так. И у нас получилась теперь целенькая, аккуратная, красивая керамическая вставка. Теперь здесь тоже, если какой-то есть по бокам клей, его необходимо скальпельком убрать. Но в данном случае здесь у меня клея нет, поэтому убирать здесь нечего. Здесь тоже по краям вытираем спиртом. Так, вот у нас есть теперь целая керамическая вставка, и на бланке удилища находится просто вот металлическая оправка. Ну и соответственно понятно, что нам надо теперь эту керамическую вставку вставить в эту оправку. Для этого нам надо взять плоскогубцы, а точнее тонкогубцы. То есть это плоскогубцы, которые имеют тонкие вот эти вот губки. То есть это могут быть вот такие или вот такие. То есть главное, чтобы они были тонкие. Потому что если взять
просто плоскогубцы, стандартные плоскогубцы с широкими губками, то будет совсем неудобно. Особенно если мы будем ремонтировать мелкие кольца, то понятно, что надо очень такие взять тоненькие. Теперь нам надо заизолировать вот эти края. Для того, чтобы когда мы плоскогубцами будем вправлять керамику в оправку, чтобы мы не повредили ни керамику, ни саму вот эту оправку. Это можно сделать с помощью изоленты, там, не знаю, скотча, малярной ленты, но лучше всего, мне кажется, взять подходящую термоусадочную трубку, вот так вот ее одеть, туда подальше ее хорошо одеваем, на конце обрезаем и также делаем со второй губкой. Термотрубка хорошо, что она просто не будет у нас разматываться, как изолента, она будет плотно сидеть на плоскогубцах, то есть не будет сползать, потому что когда мы сейчас это все дело подогреем, то термотрубка плотно охватит наши плоскогубцы и примет форму губок. Вот так. Вот так вот должно у нас получиться. Ну и плюс ко всему термотрубка, она довольно сама по себе крепкая. Когда у нас все подготовлено, теперь наступает один из самых, даже не один из самых, а, наверное, самый важный и ответственный момент вообще во всем этом деянии. Если этот этап у нас получается, то можно смело выдохнуть и сказать, что у нас все получилось. Вот так вот ровненько прислоняем вставку керамическую к оправке. Вот. И начинаем очень аккуратно по кругу с помощью наших тонкогубцев вот такими вот движениями, то есть вот так, вправлять керамику в оправу. Здесь надо быть очень осторожным, ни в коем случае не спешить, потому что керамика может треснуть от любого неправильного движения. Но я уже поменял достаточно много этих колец, не только себе, но и знакомые просили, поэтому скажу, что главное вот так сделать пару штук, и потом уже будет все получаться нормально. Сейчас я это все дело ускорю, потому что тут надо не спешить, и чтобы вы долго не ждали, я сейчас вот так вот все это аккуратно вставлю в ускоренном режиме. Вправлять керамику в оправку нужно до тех пор, чтобы когда мы будем смотреть на кольцо вот так вот в профиль, у нас керамика должна выступать одинаково с оправки, как справа, так и слева. И по кругу, то есть со всех сторон вот так вот просматриваем, чтобы она выступала одинаково. Не знаю, на камеру может этого не видно, потому что оно все черного цвета. Но я вижу, что еще вот здесь вот немного надо, то есть вот здесь снизу. Буквально чуть-чуть. Также еще хотел немного сказать о кольцах, которые мы используем в качестве доноров. То есть не обязательно нам покупать именно кольца такой же точно фирмы, которые стоят на нашем удилище. Самое главное, чтобы просто они были одинакового диаметра.
Ну все. Вот у нас колечко с новой керамической вставкой. Теперь берем кусочек ватки, вмакаем ее в спирт и полностью проходим по нашему кольцу. Со всех сторон, по кругу, все хорошо протираем. Так, это есть. После чего берем двухкомпонентный клей, ну в простонародье это называется обычная эпоксидка. Какую-нибудь бумажку. И на бумажку выдавливаем совсем небольшое количество. Тут много не надо. Теперь берем зубочистку и хорошо эти два компонента перемешиваем. Так, перемешали. И теперь берем наше колечко, макаем в клей кончик зубочистки и вот так вот по чуть-чуть, по кругу добавляем маленькими порциями. Вот так. Как раз вот именно в то место, где у нас соединяется керамика с металлом. Так добавляем и по кругу его распределяем. В принципе, эпоксидка довольно такая, ну скажем, относительно жидкая, и она сама по себе нормально растекается. Сделали с одной стороны, теперь кольцо переворачиваем и делаем то же самое с обратной стороны. Вот и все. Я полностью нанес клей с обеих сторон, и у нас получилось аккуратное, целое и невредимое колечко. Вот таким вот простым способом мы смогли самостоятельно восстановить керамическую вставку. Также забыл сказать, что после нанесения клея расположите бланк удилища так, чтобы кольцо находилось вот в таком вертикальном положении, пока клей полностью не затвердеет, ну или хотя бы не начнет затвердевать. Спасибо всем за внимание, подписывайтесь на наш канал, смотрите много интересного видео. Всем пока, до новых встреч! Также смотрите другие интересные видео на нашем канале и не забудьте подписаться, чтобы ничего не пропустить.